это искорка одного большого костра жизни. Вот и не разлетаются эти искорки от костра, чтобы не дать ему затухнуть, но бережно сохраняются законом притяжения. Но если ты хочешь знать, что ты за существо, скажу тебе так: дано тебе тело, душа и дух. И дух в этом теле — это воля твоя, это закон, сохраняющий твою искорку жизни, это вселенская принадлежность к единому полотну жизни. Душа в твоем теле — это твоя суть. Это то, что ты из себя представляешь. А суть твою творила великая душа по подобию своему. Значит, душа твоя — это любовь и творчество, это разум и знание. Поэтому и равняй себя, человек, по духу своему и душе, и по своей